редкая опция для любителей и ценителей печей и каминов. Огромная печь в доме облицована песчаником, резьба, все очень красиво. Вот здесь русская печь, которая напоминает помпейскую итальянскую печь. Здесь можно что угодно готовить или делать пиццу. С фасада этой печи мы видим два открытых камина. Знаете, как красиво это будет гореть вечерком как-нибудь. А здесь ступеньки и палати сверху, где можно на теплой печи отдыхать, лежать, читать и получать удовольствие.